палец очень активно нашими жителями. Давайте я вам прочитаю. Спасибо за Днепр без войн. Вы в нем бережете покой, ведь жертв хватает уже в раз на рубеже. Спасибо команде за риск. Вы цените нашу жизнь. Поэтому Спасибо. Я хочу выразить от всех днепропетровцев и, я думаю, от большинства жителей Украины благодарность за то, что вы бережете мир и спокойствие в стране по максимуму, как, как можно, но в Днепропетровске э, есть с чем сравнить, очень много друзей из Донецка и из Луганска. То есть моя спокойная жизнь здесь ну, не сравнится с тем, что у них там творится. Также я хочу в качестве президента подарить вам сепаратистов, упакованных уже. Нет, нашим ребятам вот армия наша и нашу армию многочисленную солдатов, которые защищают. Но хочу пожелать, чтобы у вас ваши успехи всегда заканчивались благополучно и наш враг чтобы не оставался с нами. Спасибо, Благодарю для нас это высшая похвала. Спасибо Благодарю большое. вас за вашу работу.